Перш за все, я абсолютно переконаний, що такий план Б є у президента. Є такий план Б і в нашій групі. Але я не маю повноважень зараз вам про цей план говорити. Я думаю, що якщо взяти цю проблему, розділити те, що повинна була зробити Україна, вона, скажімо так, зробила більше, ніж не зробила набагато. І сказати, що ми сиділи і чекали, поки хтось щось робитиме, а ми спостерігали, це було б неправильно і нелогічно, і навіть образливо. Особисто я сприйняв би це як образу. Пане Сергею, насколько я понимаю, на предыдущих заседаниях трехсторонней контактной группы шла речь о том, чтобы каким-то образом разблокировать работу трехсторонней контактной группы. Вот когда будет готов соответствующий план «Б», о котором говорит Леонид Кравчук с украинской стороны, и что в нем может предложить Украина? Ну, во-первых, нельзя сказать, что работа трехсторонней контактной группы заблокирована, потому что вот буквально сегодня я прочел, что договорились о разведении на 4 участках еще, да, сил и средств. Поэтому ТГК работает. Заблокирована на данный момент работа политической подгруппы и в какой-то степени гуманитарной подгруппы, потому что, опять же, в зависимости от политических требований, та сторона ставит вопросы обмена военнопленными. Насчет того, когда будет разблокирована работа политической подгруппы, это, скажем так, опять же, вопрос, наверное, не к нам, а к той стороне, поскольку она, ну, то сначала выдвигала, вы помните, да, невыполнимое, на мой взгляд, ультимативное, опять же, требование об отмене восстановления Верховной Рады о местных выборах. Сейчас она выдвигает похожий, скажем, ультиматум, но уже хочет, чтобы Верховная Рада Украины приняла постановление, которым бы утвердила предложенный ею план действий, так называемый. Скажем так, на последнем заседании ТГК пришли к тому, что Леонид Макарович пообещал, что Украина предложит свой альтернативный план. И вот на основе этих двух планов ОБСЕ, в данном случае посол Морель, создаст какой-то альтернативный, скажем так, компромиссный документ, который мы и должны будем обсуждать. Вот на этом мы остановились. Сегодня, по идее, да, сегодня Леонид Макарович должен представить этот наш план. Но я бы не сказал, что это план «Б», который имеет в виду президент. Это наш план в ответ на план, предложенный той стороной. А вы можете раскрыть немного, или пока еще нельзя, что представляет из себя этот план «Б»? Ну, во-первых, есть несколько вариантов, один из которых я в том числе готовил, и я не знаю, какой план будет избран, скажем, для того, чтобы сейчас представить той стороне, поэтому ну, я думаю, я не имею права пока об этом говорить, пока не будет это официально. Опять же, план будет передаваться не той стороне, а ОБСЕ. Единственное, что я могу сказать, что судя по тому, что та сторона, я считаю, сознательно спровоцировала или сделала слив своего плана в украинские СМИ, а этот план является неприемлемым вообще для Украины, на мой взгляд, то, наверное, они не настроены на обсуждение реального какого-то плана действий по выходу из кризиса, да, и по выполнению Минских соглашений. Их действия направлены скорее на дестабилизацию ситуации в Украине вот такими провокационными документами. Пане Евгене, и к вам вопрос. 9 декабря истекает срок в 1 год, который отвел себе президент Владимир Зеленский для завершения войны на востоке Украины. Какие будут дальнейшие его действия? Про це краще спитати президента Зеленського. Це ж його слова були, що він собі відводить 1 рік. Я думаю, що це насправді була суттєва помилка, якою росіяни дуже вправно скористалися. От я слухаю пана Сергія і не знаю, як у Володимира Зеленського, а виходить, що у російської сторони є план «Б». Тобто вони спочатку гралися з постановою Верховної Ради про місцеві вибори, на це здійснювали інформаційний тиск. Тільки пройшли місцеві вибори, вони вже витягнули нову карту з колоди, тобто вони вкинули свої вимоги, начебто на засіданні тристоронньої контактної групи, але не очікуючи українського варіанту. І Україна вже в цьому питанні грає, як то кажуть, другим номером, причому грає другим номером на власній території, бо конфлікт відбувається ж, власне, в Україні, але з активним залученням Росії. І зробили це в такий спосіб, що Росія вчергове могла сказати, знаєте, показати, а ручки вот они, ми тут ні до чого, їх там нет.
Це, на жаль, свідчить про те, що в Росії більш системний підхід, більш системне бачення, ніж в Україні. Це не претензія до членів української делегації в тристоронній контактній групі. Це просто свідчення того, що Росія з цим працює більш системно. Україні, очевидно, взагалі, як на мене, бракує стратегії повернення Донбасу і Криму як таких, вже не говорячи про ті перипетії, які ми зараз бачимо в тристоронній контактній групі.